скажи, чтобы они, блядь, не сбивали птицы наши. В районе 195-й, блядь, взяли, сбили опять птицу мою, блядь. Пусть, сука, не стреляет. Пусть, блядь, запрашивают по рации. Я хуй буду летать туда, нахуй. Блядь, за 2 дня птица, блядь. Да ну я понимаю, враг бы сбил, блядь. Да, со Стрелкова сняли, возвращались, блядь. Писали, что возвращались, блядь. И со Стрелкотни сняли, нахуй. У меня птиц скоро не останется, летать будет не на что.